Жил-был нос. Нормальный такой нос. Умный. В меру упитанный. Однажды нос гулял по берегу. И встретил, кого бы думали, абрикосовую косточку. Здравствуй, абрикосовая косточка, сказал нос. Здравствуй, нос, сказала косточка. А хочешь, я тебя покатаю? Хочу. И тогда нос посадил абрикосовую косточку себе в нос. Вот так. И пошли они кататься. Катались они, катались. И пришли они на берег реки. И тогда он посадил ее, и они поплыли вместе. А нос еще был верующий. И, короче, проповедовал Евангелие косточке. Они жили долго. Она покаялась. Они жили долго, весело, счастливо. И умерли в один день. Нет, они вообще не умерли. Они жили вечно, потому что абрикосовая косточка стала верующей. Верующие вообще не умирают. Живут вечно. Вот они плывут. Плывут по реке жизни. Нос и абрикосовая косточка. И крутит, колбасит. Но они плывут. Они все дальше и дальше плывут. Друзья, они уплывают. Надо срочно это документировать. Какая-то грязь вокруг. Опа, запруда. И вот они остановились. Преграды стали на их жизненном пути. Бутылки, мусор. Всякая такая ерунда. Но рука сверху протянулась. И открыла им путь дальше. И поплыл нос с абрикосовой косточкой дальше. Опять куда-то их потянуло в сторону. Опять они прибились к какому-то мусору. Ладно. Рука свыше снова идет к ним на помощь. И она приходит и вытаскивает их. И снова отправляет их в путь. И дальше плывет нос с абрикосовой косточкой. Да, самое интересное, пройдут ли они весь путь до конца. Ну, или хотя бы часть. Но пока они ведут себя достойно. Прощай, нос. Прощай, абрикосовая косточка. Ну, тебе даже уже руки свыше не помогут уже. Ладно. Nice try. Все. И уплыли они далеко и надолго. Bye-bye.